Всем привет! Вот и настал долгожданный день. А прежде всего долгожданный для нее, для лебедушки, которую зовут Голубка. Она высиживала яйца, и вылупился первый птенец. Из этого яйца, это первое яйцо, которое было отложено. Итак, мы с вами увидим все. Ну, во-первых, вот этого маленького пушистого увидим. Как все начиналось, происходило и что будет дальше. А начиналось все, разумеется, с любви. Обратите внимание, кругом утки, лебеди, утки, все вместе, никто никого не гоняет. Не слушайте предрассудки про то, что лебеди такие злые и плохие. Это у них ритуал, игра, любовная игра. Видите, головы сердечком, вот так делают. Это было зимой, еще лед на проруби у нас у дома. Это потомство 2020 года. Потомство этой пары 2020 года. Видите, они уже стали на крыло, вовсю летают. Они живут уже своей жизнью. Это у них каждый день. Развлекается. Смотри, головками так делают. Да. Ну, вот у них настоящая любовь. Вот еще как. Они потому что друг к другу очень нежно относятся на самом деле. А вот те вот, которые парочка, которые с Максимом. Вот, смотри, вот. Ой-ой. Следующим по плану было, разумеется, строительство гнезда. А вот они решили его построить рядом с нашим пирсом. Там полег тростник, и на полегшем тростнике они стали строить свое гнездо. Гнездо получилось большое, удобное, огромное, я бы сказал. Вот они стараются, они много работали, а причем строили вдвоем. Оба принимали активное участие. Вот потом она стала гораздо выше, чем сейчас. Мы наблюдали с ужасом. Это первый раз, когда лебеди решили делать гнездо у нас. Обычно они делали где-то в заповеднике, потом приплывали с птенцами. Вот. А в этот раз они решили, чтобы далеко не плавать, сделать прямо у нас. Вот. И потом она села на гнездо. А мы наблюдали за всем этим с огромным интересом, стараясь их не потревожить, стараясь их пребывание на нашей территории сделать максимально комфортным. Вот видите, они отошли с гнезда, они рядом, а в гнезде яйцо, одно, первое. Вот это их первое яйцо. Яйца сносятся одно за другим, или каждый день, или там через день. Всего она снесла в этот раз 5 яиц. Вот она их переворачивает, то есть регулярно переворачивает. Вообще мама очень ответственная. Она сидит, при этом она, в общем-то, сильно ограничена в питании. Иногда встает, но большей частью она сидела на гнезде. Тем более, что весна в этом году выдалась холодная. И она просто не могла себе позволить вставать. Вот когда стало тепло, в теплые дни она могла встать и отойти. Если день холодный, она не вставала. То есть она очень четко чувствует температуру, и это не было безоблачно. Видите, враг приходил, конкурент. Была некоторая битва за территорию, мне пришлось их разнимать. Вот. Это растянулось на 2 дня. В первый день враг был изгнан с территории. Вот. А во второй день битва продолжилась на воде. Про это есть 2 ролика на канале. Посмотрите, очень интересные, очень напряженные, интересные. Я бы сказал, очень редкие съемки. А на воде наш стал побеждать, попытался утопить соперника. Я не дал ему взять грех на душу. Птенца пока не видно. Еще подождем. Немного, давай.
в боевой позе. И вот в последних числах мая, в начале июня пришло время появления потомства. Ты б не нарывался, дорогой. Подожди уж, птенцы вылупятся. И папа-лебедь, который плавал где-то на далеких расстояниях, занимался охраной обороны, вернулся к гнезду и находился все время рядом с гнездом в эти дни. Для птенцов, после того, как они появляются, самый опасный период – это первый месяц. А в это время у них есть достаточно много естественных врагов. Это щуки, это хищные птицы. А потом они подрастают потом. А вот у нее там под крылом уже не яйцо. Сейчас она поднимет. Мы в ожидании. Он маленький совсем. Ну, совсем маленький, пушистик, да. Ирина с утра уже видела птенца, я пока нет. Ну, покажи. Наследника. Арчик тоже пришел на первого птенца посмотреть. Папа. Посмотри, он раньше не ел. Там Арчик. Траву не ел. Арчик пришел посмотреть на первого птенца. Анфиска все повторяет. Да. Вот мама под крылом птенец. А где Анфиса, говоришь? Вот Ага, Анфиса под доской у меня. Тоже тут присутствует. Ну покажи цыпленка-то, дорогая. А там один цыпленок или два? Один должен быть, по идее, она через день должна сносить. Вылупляться должны они по очереди. Ладно, увидела. День за днем. Она его там не придушит случайно? Не, она его клювом что-то там его поправляла. Он там пищал. Сейчас задремал. Тот тоже не захотел сниматься. Арчибальд куда-то направился. Как видите, все взволнованы. Все ждут появления птенчика. Все хотят посмотреть. Вот он, так. Там, вот он. Да. Вот он. Вот она его Да, видит. она его... Вот, наконец, нам его все-таки покажут. Серенький такой, светло-серенький. Угу, совсем светлый. Да. Но она теперь, видишь, должна лежать так, чтобы его не давить, чтобы ему было вот... У нее гнездо большое, так что справится. Ну, покажи еще раз птенчика. Смотрите, как тростник вырос. Вот изначально, когда они построили гнездо, тростника не было совсем, он полег. Вот он. Спасибо. Он только-только вылупился. Ну да, с утра еще не было. Вот он. Она его придавила. Ну, она ему дает немножко там улечься поудобнее, пошевелиться. А он там шевелится, видишь, вон. Он куда-то назад собрался. Она говорит, куда собрался назад? Вот, она его двигает, вот так. А вон яйцо разбито, видишь, яйцо разбито, она... Интересно, они выбрасывают эти яйца из гнезда или нет? Да, он, видишь, она его берет, яйцо вот это, которое... Она яйцо должна выбросить, по идее, да? Ну, не знаю. Сейчас увидим. Ей надо одновременно лежать на яйцах и давать возможность дышать как-то и греть птенца. Но это пока один, а потом будут двое. Помогать поплыл. Трое. Они будут вылупляться так же, как она откладывала яйца день за днем, так же они будут вылупляться. Нет, она те яйца переворачивает. Да, переворачивает. А этот упал. То есть у нее задача в этот период очень сложная. Куда собрался? Но она, мама, очень опытная, так что справляется великолепно. Вот она рядом с ним. Ну да, чтобы это...
Подожди, а вон там, тебе же видно, это вот эти вот чомги там две, или кто это там? Чомга, да. Там чомга. Там их две. Да, их две там, да. А нам с вами предстоит увидеть, что будет дальше, второй, третий и так далее, и так далее. Мы увидим, как строит оборону, в этот раз от котов, отец семейства. Мы увидим спуск на воду, первое плавание птенцов. Итак, продолжение следует. Смотрите следующие ролики. Пока-пока. Если фильм вам понравился, поставьте лайк. Кликните котика, откроется окошко подписки. Подпишитесь на канал, включите уведомления. Будьте здоровы, будьте счастливы и успехов вам!